большую часть своей жизни рисовала в 3D-шке, а около года не рисовала вообще. И вернуться к этому занятию мне помог диджитал, так что я практически полностью перешла на планшет. Но встал вопрос стиля. Лайн без лайн, как мне все это дело красить? И если с изображением людей, предметов, животных более-менее понятно, потому что стиль оказался приближенным к тому, что я раньше рисовала в своем скетчбуке, то с фонами и пейзажами дело обстоит немножечко сложнее. Во время учебы нам часто давали задание копировать работы известных художников, и сейчас я решила сама себе дать подобное задание, но два в одном. То есть скопировать понравившийся пейзаж, но не точь-в-точь, а передать атмосферу и добавить элементы того стиля, который я хотела бы сама у себя видеть в будущем в своих оригинальных работах. Мне кажется, это поможет как-то выстроить последовательность действий. Еще в этом видео я добавила свою осеннюю поездку для наблюдения птиц, наброски этих самых птиц и новое оформление рабочего стола. Поехали!